Ай, фейерверк. Ай, красавчики, фейерверк прям вообще. Вот в раз, когда играют все, и пошли. Вот они молодцы. Ай, что творит. Вот с креста срывается сама. Все, пошла. И пошла, видите. Камера, мотор. Чулковеньких вот этих киданем. Одногнездок. Птичка, вот эти красавчики. Вот их оставить, а остальных все убрать и всего лишь. И будет вам счастье. Ай, какие щелчки, прям хлестки такие. Девять штук. Вот молодцы. 2 ушли. Всех ребят приветствую. Сейчас будем поднимать 18 штук. 6 перых. 1 шейку. И тут все вот по белым. Все по беленьким. Будем это все поднимать. Погода сегодня не особо, конечно, есть. Снежок маленько. Облачно. Ну, будем гонять сейчас. Партиями и выкину, чтобы они полетели. 3 перых. Думаю, щелчки очень хорошо будет слышно. Гоняйте птицу, и будет результат. Гоняю беспрерывно уже с 24 декабря. Голубей каждый день в любую погоду. 1-2 раза поднимаю. Сейчас еще пойдем перых накинем. Тоже по перам. Это по одной линии. Вот эти 2. Один, правда, белый получился. Одна перая вот эта. Те уже вверх ушли. 3 первых. Вон они. С игрой, вон они. Первых, которых кидал. Но эти тоже. Ветерок бы им маленечко. Сейчас тоже уйдут. В сторону отошли просто. Тянет перка, он тянет ее, же закручивает. Вот она, щелчок. Ладно, сейчас пойдем еще накинем. Кинул шейку и перы. Вот этот перы самый младший из всех. Шейка, голубка. Сейчас тоже пойдут. Ну и остались там что, белые. Бельчики остались мои. Так, вон те. Вот они с игрой. Эти тоже. Ладно, пойду за белыми. Пара белых, одногнездок. Голоногие. Голубок уже так бьет неплохо. Вот он покрупнее. Голубка еще не сильно. Вон, наверное, вся птичка уже уходит на глазах просто. Все уходит. Ладно, то уже 4 минуты. Еще, ребят, 2. Это уже 3-й выводок. Тоже белые, голоногие. Они еще как бы не набрали
Ну, летят уже неплохо, но бой еще особо не набрали. Они вот последние остались как бы. Так, вон они все голуби уже, вон. В точки пошли. 3 брата кинул. Один он повыше уже. Он как бы у меня самый последний всегда садится. Но у него игры практически нету, вон он. Но садится он всегда последний, вот он. И вот эти. Короче, вон птичка вся. Вон она. Пер их уже не видно, вон перы. Еле видно уже. Вся птица в небе вот. Все 18 штук. Самец бьет и голубка. Это самец лупасит. Чулковый. Фокус не фокусируется, как обычно. Вот они вот эти на игре уже. Не знаю, покажут. Ну, голубь играет, да и голубка тоже вот она. Они сейчас просто наберут высоту. Все, вон они уже. Все, вон они голуби, все. Все 18. Плохо видно. Уходят они. Последние остались еще там. Тоже 2 брата. Один первый выводок, другой последний. Короче, один постарше, другой помладше. Начинают. Все, 18 штук в небе. Сейчас они успокоятся. Все, вот они, колотушки пошли. Пошли в дело они. Было б не было получше, было бы картинка четче. Но я думаю, всем видно все. Вот они. Вон они, все голуби. Здесь, вот самых верхних сейчас. Вон они. Перы там, белые. Вон они все, 18 штук здесь. Ну, как-то так. Как-то так. Лупасят стоят. Эти здесь сидят, это я с утра гонял. Так, белый один упал. Вот тут еще 2. Что-то они не захотели идти. И вон они. Вот. Шейка тоже там с ними вот ушла. И еще где-то вот были. Там еще есть вот 1, 2, 6 штук вижу. Но они уже как бы это под облака практически зашли. Как-то так. Все, вон они уже. Ну, как-то так. Камера, мотор. Чулковеньких вот этих киданем. Одногнездок. Поднялись потихоньку беленькие. А он тоже беленькие. Холодно, блин. Прохладненько сегодня. Полетели, короче. Вон один в сторону отошел там. Здесь вот кучка. Как-то так. Черная на посадке.
Холодно сегодня, блин. Прохладненько, конечно. Несколько штук белых поднялись. Вон беленький. Один. Вон второй повыше. Лупасит, аж перышки летят. Ай, молодцы. Ай, красавчики. Вон еще один в белой стороне. Раз беленький. Там вон два. Три. Это еще один был. Четвертый. Все здесь еще. Двойка здесь. А он третий. Еще третий. Шейка садится. Плохо фокус ловит. Беленький, челковый. Вон еще один вверху. Шейка здесь с ними. Пускаются уже. Там голоногий вверху летает. Три штучки. Ай, красавчик.
Ай, что творит. Вот с креста срывается сама. Все, пошла. И пошла, видите. Вот такие голуби. Ай, красотка. В племенную пойдешь. Так. А это ее папашка сидит вот, кстати. Папка Ионы. Сегодня выкинул его. А то 3 года сидел закрытый. Вот 4. 4 летает. Так. И вон белый. 5. Выше всех их. Они уже, наверное, сколько? Да, больше часа уже отлетает. Хоть заснять надо, когда опустится. Так, вот они. 4. Вон там 5. Ай, красота. Сейчас они сядут. Вот они опускаются. Голубочка. Молодец она. Хорошая. Вот сейчас эти 4 будут тоже опускаться. Молодцы. Голубка в племенную пойдет. И, конечно, у него вот она с тягой тянет, молодец. Так, отдалю сейчас. Тяжело, и у нее пера в крыле нету, и смотрю, она разбила маленько. Молодец. Так, 4. Сейчас последний раз засниму. Вот 4. И еще выше них 2 штуки. Вот одного, по-моему. Нет, это не тот. 6 штук в небе еще. Ну, короче, как-то так. Все, ребят, снег он повалил. Вот они опускаются. Там еще один белый вон. Но он всегда. Ему пофиг, он один летает. Последний садится всегда. А эти здесь сейчас. Посадочку попробую заснять. Боятся голуби, скучковались, блин. Тому-то пофиг, он один может летать. А этих более как бы поболее игры, у него не особо еще игры много. Он одинокий такой парень у нас, наверное, будет. Так, а эти сейчас вот будут опускаться, засниму посадочку. Ай, фейерверк. Ай, красавчики, фейерверк прям вообще. Вот в раз, когда играют все, и пошли. Вот они молодцы. Так, здесь перы в основном. Там вон еще 2 белых сверху. И шейка здесь с ними. Так. Вот это кайф. Вот это действительно кайф. Маленько отдалю, а то резкость теряется. Вот
Вот эта птичка, вот эти красавчики. Вот их оставить, а остальных все убрать и всего лишь. И будет вам счастье. Ай, какие щелчки, прям хлестки такие. Девять штук. Вот молодцы. 2 ушли. Вот белый, чулковый. И вон еще один белый голоногий. Тут тоже с игрой. Ну вот как-то так. Молодцы. Вот они тут 9 штук. И еще вот